заехала к нам машина на полный комплекс. Это у нас автомобиль нашего старожила группы, можно сказать. То есть этот человек появился у нас один из самых первых в группе гибрид-центра. Ну вот, пригнал свой автомобиль нам на обслуживание. В общем, какой комплекс работ будет с ней проведен? Здесь будет почищена система EGR. Она у него грязная, по показаниям показывает где-то за 3 немножечко. Ну, 300 где-то вот так. Вот. Заслоночка грязная. Чуть-чуть идет у него, и за счет этого подсос воздуха. Ну, то есть больше жрет немножечко. Потом антифризы проверили. Минус 40. Нормальный, в принципе. Ну, пусть еще походит годик. Тормозную жидкость будем менять, так как она у него уже 2 года как не менялась, даже больше. Он говорит, уже года 3, наверное, ездит. Сразу все поменял, но надо уже, по идее, менять тормознушку. Также масло, замена будет масло. Масло человек купил сам. То есть Idemitsu Z Pro будет залитый вот такой. Оригинальное масло. Поменены фильтры, воздушный, масляный. Вот уже EGR для него лежит подготовленный, чистый. Будем подменную делать. Ну и как бы это, возможно, прокладочку придется все-таки поменять на EGR. Там, потому что коллектор будет сниматься. Скорее всего, она тут переобжатая. Прокладки, если что у меня есть, я поставлю. Вот. Кстати, хозяину забыл сказать про прокладку. Может быть такой нюанс, что надо будет поменять прокладку. Так, вот что еще у нас тут, какой еще работы будут произведены? По батарейке, батарейка у него более-менее нормальная, живая, разбег 15, емкость присутствует, но контакты у него в разбеге. Контакты будем чистить, от пыли будем прочищать батарейку. Вот. Будет заменены свечи зажигания, скорее всего. Ну, пока еще тоже не точно. Выкрутим, посмотрим зазоры. Если зазоры ушли, поставим ему нормальные оригинальные свечки денсовские. Вот. Потом, что еще? В общем-то, свечи, прокачка тормозов будет, дроссель, свечи, EGR, обслуживание ВВБ, замена масла. Ну, в принципе, все. Вот такой вот комплекс будет работ произведен. Альфа у нас, ну, красавица, я бы сказал, Альфа. Человек ухаживает за автомобилем своим. Вообще машина в хорошем состоянии. Всем бы так обслуживать автомобили свои. Вот. Ну и в принципе пробег у нее. Хозяин купил, говорит, ее 3 года назад примерно. Пробег у нее на одометре, сейчас посмотрим. 179 943 километра. Вот такой пробег, в принципе. Ошибок по машине никаких нету. Все аккуратненько здесь. Вот. Такая вот машинка красивая. Цвет красивый, белоснежка. Машина как будто беспробежная. Вот реально у нас в Якутии редко в таком состоянии автомобиль. Вся в родне, по-любому. Так что сейчас сделаем обслуживание. Человек будет ездить, радоваться еще год. Ну а там новое будет обслуживание. Такие вот, ребятки, дела. Ну а так, что еще у нас нового? В принципе, больше у нас пока что ничего нового-то нету. Стенд мы обкатали. Проверили все, как работает. Работает все хорошо. Тестовый стенд работает. Эту шланги надо покупать нам. Хотим проверить на фите. Максон должен пригнать фита. Проверим. Также смазки мы все свои проверили. Батареечка у нас стоит от Аквы замороженная и дальше на морозе. Через несколько дней я занесу ее и прогоню на вот этих стендах. Вот. Сколько у нее емкость. Все емкости заново подпишем и обратно ее на всю зиму поставим. Потом по весне мы обратно их на этот стенд поставим. Посмотрим, как она потеряла свою емкость. Вот. Как-то так. Также у нас хорошая новость.
Мы работаем теперь с автосалоном тачки. Ребята поставляют нам автомобили на диагностику. Полностью предпродажная проверка получается, предпокупки тоже делаем. То есть полностью на наших основаниях они покупают как бы автомобили. Приезжало к нам уже несколько автомобилей. Я уже поставил программное обеспечение дилерское на Outlander, на Outlander, на Mitsubishi добавил на свой ноутбук ПО. Теперь мы можем Mitsubishi диагностировать, в принципе, гибридные с технологией PHEV. Вот. Outlander. Что еще? Ниссановское приложение сейчас устанавливаю. Consult Plus. Тоже будет у нас установлено на ноутбуке серьезное программное обеспечение, которое сможет детально показывать Nissan. Ну, по Nissan пока только начало. И машины у нас абсолютно не изучены. То есть к нам такие очень мало приезжали. Приезжал к нам один E-Power. И то мы там как-то, просто с ним ознакомились, можно сказать, и все. А так, в принципе, Ниссанов очень тоже много. Я думаю, что надо их тоже начинать, по идее, Сирены обслуживать, E-Power. Где люди сейчас их обслуживают, вообще неизвестно. Потому что Ниссаны, в Якутске боятся их делать вообще, сервисы. Даже гибрид-центры не занимаются. А обычные сервисы так подавно, скорее всего, их боятся. Вот. Так что переходим, расширяемся потихоньку в плане того, что расширяем свой постоянно спектр услуг. Нужно это делать, так как не только Toyota у нас есть. Toyota мы уже изучили с апреля месяца довольно-таки хорошо. Все оборудование у нас присутствует. Вот сейчас автомобиль загнали на полное ТО, считай, мы можем сделать ему полное техническое обслуживание. Не просто там отремонтировать или обслужить батарейку, но вообще сделать все работы, какие человек хочет. Вот. Как бы это очень удобно. Человек оставил автомобиль на весь день, и мы будем его сейчас ковырять. Заслоночка грязная на этом автомобиле, жестко. Вот такое там присутствует. А там вообще жесть. Вот можно посмотреть, что там происходит. О, сколько сажи. Стенки грязные. Так. Дальше будем смотреть. Сейчас ЭГР откручивать. Глянем, что там. Снял заслоночку. Такая вот она грязная. С этой стороны тоже. Сейчас мы ее запеним джизоксом. Джизокс. Где-то джизокс. Вот такой вот джизокс. Все, пусть стоит, отмокает. Здесь тоже немножко. Эти двигателя страдают масложором уже. Здесь пробег уже не такой, чтобы к масложору близким быть. Движочек очень чистенький, я бы сказал. То есть бегает она на Эдемицу. И отсюда могу сделать вывод, что в принципе как бы движок нормальный, масло хорошее, нормально ходит двигатель. Так что вот такие вот дела. Так что, ребята, Эдемицу в принципе хорошее масло. Вот я сейчас крышку открыл, никаких залаченностей, ничего нету. Можно Эдемицу заливать. Это вот просто показатель открытия крышки, говорит о том, что там все чистенько. Ну и масло как бы. Моющие средства у него присутствуют. Это оно отходило где-то больше пятерки. В принципе, вот оно свеженькое. Ну как такое. Не темное, не черное. Нормального цвета. Золото, масло. Вот. Но я замечал, что некоторые машинки приезжают с Эдемицу очень черным. До 4000 даже приходит. То есть это дело либо в двигателе в самом, то что он очень сильно закоксованный. Опять же, это может быть, если на Эдемицу недавно ездить начали только, а до этого ездили на каком-то другом масле. Вот.
Но в принципе, может быть, подделки попадаются по Эдемицу. Эта банка, она оригинальная. Оригинальную банку от неоригинальной можно спалить. Это если поставить стопроцентный какую-нибудь оригинальную банку. Ну, скажем, у меня есть банки АТФ ДВ1, неподдельная, настоящая, оригинальная. Если ставишь эту банку рядом с этой банкой, и если у нее по высоте разницы никакой нету, то есть высота должна быть одинаковая банки. Высота должна быть... Вот, оригинальная банка должна быть по линейке. У нее размер должен быть 24. 24 ровно. А если банка 24 и 1 миллиметр, по-моему, на 1 миллиметр разница там где-то примерно идет, вот тогда это будет конкретная подделка. Его даже по высоте ставишь, банка сразу выше поддельная, чем оригинальная. Как-то вот так вот. И также можно понять по шву. Вот этот шов должен быть аккуратненький, быть ровненький, заводской. Никаких не должно быть напаек, там еще что-то. И шов вот именно вот такого диаметра, ну, такой вот толщины должен быть. Если шов широкий, вот примерно как вот так взять, допустим, полосу эту убрать и вот эту полосу захватить, ну или наоборот, вот эту полосу взять, вот такой ширины шов, то это поддельная будет банка. Также на крышку очень большое замечание надо давать. Если крышка хорошо со всех сторон завальцована аккуратно, ну, именно вот таких вот вальцев много, тут вот везде с каждого края вальц, и он более-менее ровный, ну тогда это оригинальная банка. А если он с 4 углов только зажатый, то есть вот таких вот 4 штучки всего, то это топорный зажим. Вот. Но это тоже подделывают, бывает. Бывает, хорошо делают. Банки тоже, кстати, попадаются пуля в пулю, по размеру, по высоте одинаковые. То есть есть две компании, которые создают банки для этих масел. Вот такие металлические. Китайские компании. И одна компания делает именно оригинальные более-менее банки. Ну, то есть по высоте все они совпадают. И даже у них иногда закупают заводы-изготовители эти банки. Вот поэтому они как бы более-менее оригиналы. И такой оригинал банки, он стоит намного дороже, конечно, на рынке. Поэтому те, кто подделывает масла, они стараются больше топорные банки, так сказать, с другого завода покупать. Они намного дешевле. Но они имеют отличия и по шву, и по высоте, и по всем вот этим моментам. Ну, это я в интернете тоже всю эту информацию узнал. Подделки, не подделки. Так, ну я думаю, что есть такие подделки, которые вообще толком-то и не отличишь. Я думаю, есть. По-любому. Но их очень мало. Вот еще по ручке можно определение сделать по маслам. Это вот точки, получается, должны быть четкие. И вот эта вот ручка должна быть в определенном месте быть. В одном месте. Не должно быть никаких отклонений, даже на миллиметр. Вот. Также присутствовать должны вот такие вот конвейерные штришки. То есть вот если банка идет по конвейеру, она должна быть вот такие насечки. Продольные. Вот. А если она поддельная, у нее будут насечки в другую сторону, либо их не будет совсем, гладкие будут. Вот. Также надпись NCK должно быть в конце. Это у нас именно изготовитель. Вот NCK надпись. То есть это что касается масел. Ну, в общем-то, подделки все равно есть, конечно. А так, если хорошее попадется масло и дымицу, прям хорошее, я думаю, надо покупать в проверенных магазинах, типа японец. Все равно получше будет масло. В общем, скрутил я с этой альфы ВВБ. Уже тут подразобрал кое-что. Вот.
Что сказать по ВВБ? ВВБ пыльная. Кулер очень грязный. Вон даже грязь видно, что очень много пыли. Это все отложение, грязь на крыльчатке. Ну, значит, и батарейка пыльная. Сейчас мы ее на стенд поставим. Снимем крышку, разберем, посмотрим, что с ней. Ну, как бы как. Она, эта батарейка, ни разу не разбиралась. Видно, что датчики на своих родных местах стоят. Ни разу ее никто не трогал. Поэтому контакты явно здесь будут грязные. Ну, сейчас посмотрим. Так там. Ну, они в принципе не сильно грязные, но есть окиси. Чуть-чуть. Не критично, в принципе. Ну, вот единственное, что у него показывало вот здесь вот в краях вот эти контакты показывали по 20. По 21 там, где-то примерно вот так. Вот эти вот серединки 19 показывали, хорошие. И где-то примерно вот здесь вот у него показал что-то 23. Может быть, гайка уже просела, надо подтянуть. В общем-то, сейчас мы все равно для профилактики их почистим. Ну и поставим. На этой стороне у нас тоже немножко окисли имеются, не критичные. В принципе, в целом батарейка в нормальном состоянии. Ну, сейчас продуем от пыли, вот эту пыль все уберем, переставим датчики на нужное место. Уже как бы все. Идеальный.
Сколько грязи здесь много, пыли. Вот это все будем убирать. Как дела? Одна шпилька осталась. Все, да? Клапан будешь снимать. Ты клапан, Ну, если что, изыми. И просто с фото или видео сними, какой он грязный. Если я не успею, если я успею, сам сниму. Ну вот поможешь. Ну, Одна осталась и в принципе, ну. Автосалон тачки. Такое огромное здание. Пойдем познакомимся, что за такой автосалон. По тачкам. Автосалон такой вот открылся у нас. Вот стоп-вагоны есть. 2,482. Это у нас обычный вариатор, 18 год. 115 тысяч пробега. Вот комиссионный автомобиль Лям 990. Это у нас 15 год, 80 тысяч пробега. Вариатор тоже. И привод передний, бензинка. Стоп-вагоны вот такие стоят. Так, много чего интересного. Пойдем еще посмотрим. Вон везель, который ко мне вчера пригоняли. На обслуживание. Так, такой красавец. Lexus RX 7950, 21 год. Красавец какой. Также UX есть. Равчики стоят. Равчик у нас 3672. 2019 год. Вон тачки в кредит дают. Несколько банков можно взять, спокойно уехать. Кто копить не хочет, тому самый тот вариант, да? Так, что у нас тут еще стоит? О, Wildfire. Wildfire это вообще сказка. 3980. Это у нас 19 год, по-моему. А, вот 15 год. Ага. Да, серьезный у нас автосалон-то открылся. Крутой. А то раньше, как в этом Лере было, когда стояли там все тачки замызганные, ё-моё. Цены бешеные. И чистые контакты будем устанавливать на эту ВВБ. Кулер уже тоже почистили, батарейку продули. Датчики переставил. Все, сейчас будем собирать, да устанавливать назад.
Все, ЕГР поставили, батарейку обслужили, завели. Сейчас идет обучение дроссельной заслонки, обучение холостого хода. Вот так у нас пока МАФ показывает 3. Заслонка уже на 15,6 упала. И ЕГР 2,76. Сейчас будем ждать, пока двигатель прогреется. Но эти показания у нас выровнятся. Другие будут показания. Движочек шепчет на новых свечках. В принципе, работает вообще по красоте. Сейчас еще масло поменяем. Жидкость тормозную поменяем. Вообще будет пуля. И можно забыть на обслуживание по жидкости на 2 года. Масло на 5000 пробега. Батарейку тоже можно на год забыть. В принципе. Ну, до лета проездит. На следующую зиму опять можно заехать обслужиться. Так что вот такие дела. А так Альфа мне нравится. Вот это рестайлинговая Альфа. Более крутая. У нее уже салон какой-то более богатый, что ли. Тут у него вот такие уже, ну, велюр, но такой обычный. Здесь тоже у него вот такое вот новое. Экранчик у него уже вот так показывает все, пиктограммки. Сейчас он у нас работает в сервисном режиме. Вот. Магнитола, походу, код сбился. Пин-код требует, ага. Потому что мы отключали от этого, от аккумулятора. Показания у нас упали уже. ЕГР на 1.8 клапан уже чистый, работает. Заслоночка 14.9 уже. МАФ у нас 2.45, но он еще пока тоже не принял еще показания. Еще заслонка сейчас должна выровняться. Ждем, смотрим. Коррекции в норме тоже. В пределах допустимой нормы. Антифриз греется у нас уже. Антифриз 75 градусов. Сейчас до 80 догоним. 3.2 было ЕГР, а сейчас у него уже 1.9, меньше. Заслонка была у него 15.8, ну 15.4, 15 где-то вот так, а сейчас 14.9 пока. Ну, может еще выровняться, посмотрим. Пусть постоит, поработает. Должна 14,7, наверное, да? 14.5, 14.7 это идеально. Приступаем к замене масла. Потом будем откручивать колеса, менять тормозную жидкость. Заливать Зепра. Держи потихо. Вот, масло поехало. Не перелиба. Нормально. Будем менять жидкость тормозную вот в этом бачке. Тут ее, во-первых, не хватает, во-вторых, она 2 года тут не менялась. Даже сам хозяин сказал, что 2 года не менялась. Ну и как бы уже пора. Сейчас будем максимум домкратить автомобиль. Сейчас с заднего контура начнем. Будем прокачку делать тормозов. Очень полезная процедура, потому что таким образом как бы прочищается вся системная магистраль, получается. То есть вся тормозная магистраль сейчас выйдет грязная, плохая жидкость.
Но процедура затратная. Почему? Потому что до 2 литров вот такой вот тормозной жидкости у нас уходит. То есть ТСЛ-ки. Почему? Потому что сам бачок туда почти больше, чем литр, ну, около литра заходит. И в системе еще есть где-то примерно литр. Вот все, что в системе, литр он полностью выгоняется. Ну и в бачке, соответственно, тоже надо будет все это дело слить. Такие вот дела. Сейчас я с бачка выкачаю все это дело. Что, ты готов? Я, да. Бутылочку подготовил? Да. Завожу. Так, скажи, ребят. Но. Давай. Ну, пошла. Качает. Грязно идет. Вот такой комплекс работ сегодня проделан. Свечи поменяли. ЕГР почистили. Дроссель почистили. Масло поменяли, считай, жидкость тормозную сейчас заменим. Ну все, в принципе. Прозрачная? Ну давай еще немножко. Пусть грязь выйдет хорошо. Пока пойду бачок проверю. Ну, бачок уже ушел. Надо доливать. Ну. Что там, грязи много вышло? Хватает. Ну, такой Прилично. салатовый цвет. Ну, в принципе, она 2 года ходила. У некоторых по 10 лет, или как с самого создания С автомобиля, завода, с завода не меняют вообще никто. А здесь человек обслуживает, молодец. Гидробустер будет жить у него долго. Ну, у кого-то там такие присадки, осадки, да, Но. жесткие были. Особенно в Хондах, заметил? Да, всё же. В Хондах больше всего, ага. Самому надо менять. Это точно. Балатина. Накладок мало, да? Но. Диск вроде да еще не хавает, а вот накладки маленькие. Спереди хавает. А этот у него такой, что ли, с завода, или как будто бы До завода с видно. завода видно, да? Новенький как будто. Как будто новый. Тут у него прикольно сделано. О, подушка пневмо Ну, установлена. подкачивает он здесь. Ага. Амортизаторы вроде несут, нормальные. Короче, тачка-то в порядке. Ну, что, ставь колесо, да. Вторую сторону сейчас прокачаем. Ну.
Заменили жидкость тормозную. Вот такая вот она, темненькая. Вот там свежая по уровню уже стоит. Такой комплекс работы у нас прошел сегодня. Весь день мы занимаемся альфой. То есть обслужили ВВБ, заменили тормозную жидкость, заменили масло, Надеюсь, она не закроется. заменили свечки. А тут брелок есть. Телесистему EGR также. Так что машина теперь поедет нормально. Вся обслужена.